В квартире я делаю так. При обстреле я занимаю позицию как смелый спасатель здесь, на полу. Это окно, вот это наружная стена. Я лежу вот тут. Не прерывая разговор по телефону, еда там или и прочее, и тут. И не только я. Почему? При попадании взрывной волны акустической окна вылетают все. Ленты позволяют на крупные сегменты, мелких нет. Осколки все летят бьемом в, вот в тот угол. Если там кровать вы обречены полностью. Здесь опасность следующая. Прямого попадания. Ребята, тут правил безопасности никаких. Попала в квартиру, у вас нет. Дальше. Обязательно знайте направление выстрела. Это, как правило, если благовременный обстрел идет населенного пункта, как правило, этот, ну, вернее, зона горизонта, откуда расстрел идет, он одинаков, он не меняется. Как помните, мы смотрели фильмы о блокаде Ленинграда. Граждане во время обстрела, это улица наиболее опасная. То есть, вы понимаете, с этой стороны выстрелы идут всегда, значит вы находитесь в противоположной комнате. Шанс большой. Но не в открытой двери. Кровать не должна стать у открытой двери. В акустической волны, в осколков вас сечут и в другую комнату. Облухой стенки. Вы поняли меня, да? Четко вы должны, это вот как мы пространство изучаем боя, когда вы вот, помните, в толпе. Вы должны не просто, а, приехали, вот я тут буду снимать. Нет. Откуда выстрелы? Посмотрите, поврежденные здания, откуда прилетело и летит. Вы поняли, да? Почему нельзя по улицам бежать? Ну, во-первых, до убежища просто не убежите. Град, когда падает, осколки секут до 400 метров. Ну, например, вот сколько полетело, ни машин, ни людей живых нет. Никаких. Дальше. Движитесь по улице. Вы знаете, что обстрел идет оттуда всегда. Да? Я иду по улице. Я буду идти не по этой стороне. Я буду идти под выстрел. Я буду идти по стороне, которая ближе к выстрелу. Дальше, другое дело. Внимательно слушайте воздух. Почему я не люблю в этих зонах ездить на машине? Никогда что-то не слышишь своего снаряда. Ну, свой снаряд вообще мне свой пулю, наверное, не услышишь. Там никто не расскажет об этом. Когда ты идешь по улице, вы услышали, да, мехлопок хлопок, это выстрел. Вы четко определите, град отработал, там сер, серая кассета, как орган идет. Или сработал миномет, или гаубица сильная. Вы четко считаете про себя. И вы слышите этот писк. Ребята, не надо тут думать, что вы одеты в элегантную одежду. Она вообще неприемлема в таких условиях. Падайте на землю. Не бегайте, если рядом с вами канала, выступ какой-то, спрячьтесь там. Но если в бомбоубежище даже 10 метров, не бегите, не успеете осколок не упали в грязь куда угодно. Я там привожу пример. Побоялись испачкать одежду, переоденут в морду. Никто еще не убежал от осколков. Невозможно убежать, не уехать. Едете в транспорте, начался обстрел, машина остановилась, все далось машины. Не тащите с собой аппаратуру, не успеете. Не успеете. Особенно опасно, если вы услышали взрыв, серию несколько хлопков мин, Первый взрыв, второй ближе, знайте, третий ваш. Третий ваш. Падайте за любой, за любой угол, за любой выступ бетонный. И лежите, голову вообще не поднимайте. При этом положение следующее. Лежа на животе, закрыв голову. И обязательно не забывайте открыть рот. Я попал под взрывную волну точки У на день шахтера. Меня спасло, я разговаривал по телефону в вот этот момент. Правым ухом я неделю ничего не слышал с чирикало, Я попал под взрывную волну. Я находился в 10 километрах от взрыва. Накрыло. Но я разговаривал. А так бы у меня барабаны перелок Оказывал помощь людям, у которых баротравма легких, баротравма барабанных перепонок. Они мотапы были. Идеально, конечно, закрыть уши, открыть рот. Но ты не закроешь тогда голову. Открыть рот и все. Знаете, как закладывают в лифте, когда быстрый перепад. Или колонгисты, кто знает, да, с трех метров надо продуваться, да, барометрийская. Здесь только так. Если у вас насморк, если у вас проблемы с ифтахи, вы проходите в трупе, труп, труп, все, вы глухоман. У вас баротравма,